Так, на ту сторону не совсем хорошо. Мне кажется, что больше травы просто. Бликов еще много. Ну да, против солнца, наверное, не сниму. Нет смысла. Ну, сейчас доведу. А вы медленно крутите, да? Ну да. О, взяла. Попал в кадр, нет? Попал. Конечно. О, это немножко побольше. Видишь, на мыша все-таки уже такая побольше, нет? Смотри. Ну, Нет, такая же. Да? такая же, да. Такая же. Снимаешь, да? Снимаешь. Ай! Мышь оторвал. Блин. Черт. У меня больше нету мыши. Вон она. С ней там пытается. В общем, если она ее стряхнет, то она, конечно, это самое. Где она там? Прямо по курсу. Мышь по левому борту. И где? Вот. Сейчас кто-то за ней. Она щука. А, была. да. Ну, конечно. Вон она под нами. Сейчас она всплывет. Вот она. Ага. Сачка жалко. Вон она. Так, Украли мышь. где она? Она должна всплыть же. Да? Ну, не щуку жалко, мне мышь.